Друзья, ну нельзя так ездить. Нельзя. Это же кошмар. Подшипник, говорит, у него гудит. Тут колесо скоро оторвется. Мужики, вы что, а? Ну неужели сложно, а? Что за народ пошел, а? Не водители, а ездаки, наездники. Ладно, хоть знает, как в бак бензин заливать. Подшипник ему поменять. Боюсь даже разбирать.